меня все нормально. Был тоже как-то на даче. Это, тоже полил камин. У меня такого огня, конечно, нету. Даже открытый. Да. Супер. Вообще. Это ж надо так. Каждому вот надо такое. Каждому. Шо какой огонь вообще. А расход большой, да? Да не, ну мы за год топим 5 кубов. 5 кубов. Мне нравится. 5 кубов вроде и немного. Ну, мы берем по весне по 200 гривен. Подожди, а тут только дрова можно, да? Ну да, здесь только дрова, чтобы стекло Стекло. больше не выдержит. Ну, как дрова можно бурый уголь, каменный нельзя, бурый можно. Буры. Торф можно брать, уголь именно каменный. Есть, в принципе, вещи, которые выдерживают уголь, но там кутировка внутри, керамика сделана, и стекло другое чуть-чуть. Конечно. И стоимость от 2000 евро и выше. Если не курсы, 50-60 тысяч будет. Вообще супер. Ну, оно ж как бы в принципе все ж позволяет, ты ж можешь и открыть. Будет работать и так. Ну да. Просто что так красиво ж не будет. Ну и слышно ж больше. У тебя этот, как в фильме, это Шерлок Холмс и доктор Ватсон. Можно креслечко поставить. Шкуру отсюда мне. Да. Ну вообще супер, класс. Ну оно ж регулируется. То есть хочешь, можно меньше сделать. Но сейчас трошки подзатыль. Это вообще. Обалдеть. Вот в магазине Ване надо такое. Да ну и дома тоже можно было. Можно сидеть, если будет деньги. Да. Было бы день поставить. Я все поставил. На островку можно Не, было. нет. Серьезно.